Раз, два, три, четыре, пять, шесть, девять, пятнадцать, семнадцать, иду искать. Кошка, вообще-то мы играем в пародию животного, а не в прятки. Понятно. В смысле, блядь? Я думал, мы играем в угадай город. А? Ладно, лучше, чем твои ебучие животные. Вот кого ты будешь представлять? Жирного этого, пита какого-нибудь. Ребята, смотрите, отвали. Слушай, город, города лучше. Много здесь информации. Ага, а не пошел? Ну да. Твой день всегда лучше. Ребята, да отвали ты пока. Ребята, это кто? Па-па-па-па-па. Привет. Панутер, ты знаешь их? Нет, конечно. Я их впервые вижу. Такие странные. Если бы знал, я вам сказала их. Привет, котятки. Вы не убьете меня? Ура! Мы котятки! Милый. Господи! Кошка, ты такая же тупо... Такая же, как они. Иди разберись с ними. Я? Почему я? Привет. Привет. Я кошек. Я Карамелина. Вот. Да, больше на кастрюлю похож. Прекрати. Я кошка. Это белая. Это сосед. Не пытайся ко мне. Это моя подруга Полонтрас. У меня сегодня день рождения. Прикиньте, 200 лет исполнилось. А меня, ребята, зовут Кошка. Не убивайте меня. Давайте будем знакомы. Нет, с этими уродами надо что-то делать. Кончать их быстро и безболезненно. Начинаем с одного. Кошка! Посмотри, я, по-моему... Вниз уронил что-то. Где? Мию. Кошка, осторожно. Отлично. А теперь вы твари. Выйди нафиг отсюда. Эй, а вы думаете, что ты безопасно прыгать яму? Безопасно, конечно же. Белый, иди за этими уродами тоже лучше разберись. Мне не хватает. Догадаться. Ребята, я пират, злой пират. Я предлагаю вам спрыгнуть вниз. Быстрее. Если вы пират, то где ваш попугай? Он скоро будет. Папка дурак. Попугай. Что не пало? Значит так, ты ублюдка. А ну-ка, пошли-ка. Нафиг! Мы с тобой еще разберемся, падла. Нет, с ними ты разобрался за мной. Ты так не разберешься. Привет. Нет, не посмеешь. Я вооружен. У меня есть достоинство и сила. Ой, ну сюда нет. Хочешь бананчик? Банан, это... Не позволю убивать моих кошек! Абсталависта, кстати. И, кстати, Полонтрас... С днем рождения!